Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире программа «Беседы у камина». Недавно в одном из европейских городов провели эксперимент. На дорогах и пешеходных улицах повесили растяжки с надписью «Счастье – это путь, а не пункт назначения». Эти простые слова заставляли прохожих останавливаться в задумчивости, потому что каждодневный, непрекращающийся бег, преодоление сложных жизненных обстоятельств не приносит ощущения счастья на самом деле. Всегда на пути возникают какие-то препятствия, и мы каждый раз убеждаем себя, что станем счастливее, когда выйдем замуж или женимся, когда заведем ребенка, потом другого, когда подрастут дети, когда купим машину или выйдем на пенсию. Мы станем счастливее, когда достигнем пункта назначения. И мы мчимся куда-то вперед, не останавливаясь. Но истина заключается в том, что нет более лучшего времени для того, чтобы быть счастливым сейчас, что те препятствия, которые мы проходим, и есть наше счастье, что те люди, которые находятся рядом с нами, и есть наша жизнь. Некоторое время назад на Олимпиаде в Сиэтле 9 атлетов стояли на старте 100-метровой беговой дорожки. Все они были физическими инвалидами. Прозвучал выстрел, и начался забег. Не все бежали, но все хотели принять участие и победить. Они пробежали треть дистанции, когда один из участников споткнулся, сделал несколько кувырков и упал. Остальные 8 участников услышали его плач, замедлили бег, остановились и вернулись обратно. Все. Потом все вдевятером пошли плечом к плечу к финишной линии. Все зрители встали с мест и зааплодировали. Аплодисменты длились очень долго. Те, кто это видел, до сих пор об этом говорят. Почему? Потому что глубоко внутри себя мы все знаем, что самая важная вещь в жизни значит намного больше, чем побеждать для себя. Самая важная вещь в этой жизни – это помогать другим. Даже если это означает, что нужно замедлить или изменить собственную гонку. Подумайте сейчас секунду и назовите 5 последних лауреатов Нобелевской премии. Или, к примеру, назовите 5 последних лауреатов кинопремии «Оскар». Не удается вспомнить, правда? Не беспокойтесь, потому что этого никто не помнит. Аплодисменты стихают, призы покрываются пылью. Но если попросить вас сейчас вспомнить 3 учителей, которые внесли вклад в вашу жизнь, или вспомнить 3 друзей, которые помогли вам в трудную минуту, назвать 3 людей, с которыми вам нравится проводить время, вам наверняка это удастся. Потому что эти люди что-то значат в вашей жизни. Они, возможно, не в рейтинге лучших, не имеют больше всех денег, не выигрывали величайших призов, но это те люди, которые заботятся о вас, дорожат, несмотря ни на что, и остаются рядом. Возможно, сегодня, когда вы в погоне за счастьем устремляетесь вперед, кто-то совсем рядом нуждается в вас. Замедлите свой бег, оглянитесь, вспомните, что счастье в помощи другим. Возможно, вы сумеете сегодня изменить чье-то сердце. Потому что, как говорят, свеча ничего не теряет, если от ее пламени зажглась другая свеча. Я желаю нам всем сегодня добра в сердце и любви вокруг. Будьте счастливы!